Хотим вам продемонстрировать одну из наших последних разработок. Расходомер теплощетчик, который позволяет учитывать абсолютно все жидкости, которые транспортируются по трубам, а также тепловую энергию. Весит он до 1 килограмма, работает почти 20 часов без подзарядки. К нему в комплект входят три вида датчиков, которые устанавливаются на внешнюю поверхность трубы. Также температурные датчики, которые монтируются для учета тепловой энергии на подающий и обратный трубопровод. Блок зарядки и силиконовая смазка для того, чтобы перед установкой датчиков нанести на внешнюю поверхность трубы. То есть он очень прост в эксплуатации. Пошагово здесь, когда вы вносите среда измерения, то есть вы меряете вода, мазут, что вы, что вы измеряете, тепловую энергию вы указываете, материал трубы, диаметр трубы. После этих внесений он выдает в миллиметрах расстояние между датчиками. Вы устанавливаете один датчик, отчитываете это расстояние, которое он вам указал, и устанавливаете второй. После этого пошел учет. То есть на дисплее вы видите тогда все цифровые значения до 10 тысячных. Точность измерения 1%, до 1% погрешность. Работает при температуре до 200 градусов. Обладает самой главной мобильностью. Это расходомер, который работает на так называемых однородных средах. Точно такой же чемоданчик у нас имеется для контроля неоднородных сред. К которым относятся сточные воды, пар, пар насыщенный. Те жидкости, которые имеют включение, такие как воздух, какие-то фрагменты от сточных вод и так далее. И когда два террасходомера находятся в одного обладателя, он может абсолютно все делать измерения, абсолютно всех энергоресурсов, которые транспортируются его по трубам. Начни экономить, цифровать свои энергоресурсы прямо сейчас, переходи по ссылке и запишись на бесплатный тест-домер на твоем предприятии.